Everybody dance now! Let's go! Oh! Всем привет, с вами Усатик-Полосатик, и сегодня я вам покажу, как построить очень хороший камин. Впрочем, вот так вот он выглядит, надо нажать на рычаг и все, и он включился. Механизм довольно-таки средний, не очень большой и очень легок в постройке. Так, я скажу вам, как он строится. Просто выкапываем 3 ямки, ямку в 3 блока. Ставим липкий поршень, сюда адский камень. Ну и как бы строим над ним арку. Вот такую вот арку строим. Рычаг ставим вот сюда. И железные прутья, но это для красоты. Так, дальше ставим кирпичи вот сюда и вот сюда. Красную пыль проводим вот так вот. И нужно поставить раздатчик. И нужно поставить красную пыль на раздатчик. Но это не получается. Нужно нажать Shift, как бы присесть. И поставить. И все получится. Дальше копаем блок вниз. И ставим частицу красной пыли. И нужно как-то поставить вот сюда вот красный факел. Можно просто поставить на редстоун. А можно присесть также и поставить сюда. Ну, вот и весь механизм. Сюда нужно закинуть парочку фаерболов. Желательно, чтобы их было побольше. Ну и вот. Его можно приукрасить как-нибудь камин. Нажимаете на кнопочку, и огонь загорается. С вами был Усатик-Полосатик. Всем пока!